Слегка лесоправил я, не устал, пока пел за здравие, а умел я петь песни вздорные, как любил я вас, очи черные, то неслись, то плелись, то трусили рысцой, и болотную слизь конь швырял мне в лицо, только я проглочу вместе с грязью слюну, штоф у горла скручу и опять затяну, очи черные, как и любил я вас. Но истратил все то, что впрок припас. Головой тряхнул, чтоб слетела блажь, и вокруг взглянул, и присвистнул аж. Лес стеной впереди не пускает стена. Кони прядут ушами, назад подают, где просвет, где прогал, не видать, не рожна. Колют иглы меня, до костей достают. Коренной ты мой, выручай же, брат. Ты куда, родной, почему назад? Дождь, как я, цветве недобром пропах. Присяжной моей волк нырнул под пах. Вот же пьяный дурак, вот же налил глаза. Ведь погибель пришла, бежать не суметь. Из колоды моей утащили туза. Да такого туза, без которого смерть. Я ору волкам, побери вас в прах. А коней пока подгоняет страх. Шевелю кнутом, бью крученые, я ру при том, очи черные. Храп да топот да ляск, да лихой перепляс. Бубенцы плясовую играют с дуги. Ах вы, кони мои, погублю же я вас. Выносите, друзья, выносите, враги, от погони той. Даже хмель иссяк. Мы на кряж крутой, на одних осях, в хлопьях пены вы, струи скряшлились, отдышались, отхрипелись, да откашлялись. Я лошадкам забитым, что не подвели, поклонился в копыта до самой земли, бросил с воза манатки, повел в поводу. Спаси Бог вас, лошадки, что целым иду, сколько кануло, сколько схлынуло. И жизнь швыряла меня, и не докинула, а может, спел про вас, неумелая, очень черная.